Руна Ингус. Ингус – одна из самых прекрасных и могучих рун. Самая позитивная руна в плане личной судьбы означает плодородие. Основное значение – бог Инг, свет, энергия. Жизненная сила посвящена светлому Фрейру, богу плодородия. Славянское его имя – дождь. Бог символизирует мужскую плодородную силу – фалос, зерно, семя. Светлое значение, благоприятный знак, приход руны Ингус говорит о завершении, наступлении или наступающем определенного этапа жизни. Дело, которым вы сейчас заняты, должно благоприятно завершиться. Мы рассчитываемся с тяготами, лишениями прошлого, все это уходит и не мешает нам больше жить. Необходимо расстаться с прошлым и разрешить себе переход к новому. Освобождение от очередной привязанности, размыкание очередного кольца кармы. Это руна отдыха, активного внутреннего роста. Позвольте вещам вызреть, чтобы в нужное время завершить ситуацию. С завершением придет новое. Недоделанное необходимо доделать. Наступил момент пересмотра. Что-то возьму с собой, а что-то оставлю навсегда. Человек не может перейти на качественно новый уровень бытия, имея старые заморочки и проблемы. Очень важно сделать выводы, посмотреть свой опыт, поступки, покаяться в том плохом, что не успели совершить, и взять с собой только позитивное, радостное, так как часто, устремляясь вперед, мы тянем за собой шлейф кармических хвостов. А необходимо довершить, дочувствовать, доделать изнутри. Если при заданном вопросе приходит Ингус, значит эта ситуация завершается, и мы имеем возможность совершенно реально проработать эту ситуацию. Ингус символизирует три новизны – новую любовь, новую работу, новое порождение. Для начала счастливым должен стать сам человек, научиться жить в радости. Радость не является чем-то не от мира сего. Она значительно присутствует в человеке, ее нужно взращивать и приумножать. Если человек несет в себе негативные переживания, протаскивает в них новое, он не может соответствовать настоящему моменту, дарованному руной Ингус для радости и роста. Привнося прошлое в настоящее, человек продолжает делать ошибки. Человек, разрешающий себе радоваться, не хочет жить в общей глупости и серости. Если человек правильно работает над собой, то Ингус приходит все чаще и чаще.